На конкурс дети читают стихи. Миронова Соня, 6 лет, город Рязань, детский сад номер 158. Федор Тютчев. Весенние воды, еще в полях белеет снег, а воды уж весна шумят, бегут и будет сонный брег. Бегут и блещут, и голосят, они голосят во все концы. Весна идет, весна идет, мы молодой весны гонцы, она нас выслала вперед. Весна идет, и тихих, теплых майских дней, румяный, светлый хоровод, толпится весело за ней.